Следующий слайд, пожалуйста. У меня сейчас есть два проекта, которые я занимаюсь. Первый проект — это группа «Одно». Примечательно тем, что года два, если мы расстроили по 30-40 городов, занимается наша работа. И буквально в апреле привели большую презентацию концерта в Москве, это Space Club, бывший не знает, и вот собрали вот полный зал. Это красивая картинка у нас получилась. И другая группа, следующий слайд, пожалуйста. Не знаю. Просто, да, говорите громче. Стараюсь, ну так, да? Да. Вторая группа — это группа «Сухие». С ребятами у нас тоже есть гастроли. Мы ездили дважды в Америку, сейчас планируем гастроли в Англию и ездим по России. И ребята в ротации на нескольких радиостанциях и музыкальных каналах. И третий проект, которым мы сейчас занимаемся, можно следующий слайд? Это мы прямо 4 сезона, мы ее делаем как раз совместно с Водовым, с проектом. Немножко не музыкальная история, но тоже ивентовская. И вот фотография с одной из наших театров. Это так, просто в общем очертить какой-то круг вопросов, которые мы можем задавать по организации и по продвижению мероприятий. Но вопросы, я думаю, что мы оставим на самом конец. Можно следующий слайд? Спасибо. Смотрите, прежде чем вообще заниматься организацией какого-то мероприятия, на самом деле нужно понять, какая ваша цель. От этого будет зависеть очень много инструментов, и вы сразу будете понимать, что вам делать продвижение при плане этого ивента, если вы себя определите четко, зачем вы это делаете мероприятие. Вы должны понимать свою мотивацию и цель, вообще, зачем вы всем этим занимаетесь. И у вас должен быть какой-то четкий показатель для успешности этого мероприятия для вас. То есть, например, по концерту Get Space, который мы делали в апреле, у нас был четкий показатель там собрать не меньше, чем 1500 человек. Для нас это был какой-то критерий, по которому потом могли понять, удалось он или нет. Давайте следующий слайд. Давайте поговорим с вами про риски, про специфику и про то, что нужно учесть, если вы делаете мероприятие. То есть час лекции, конечно, не нужно делать мероприятие. Я постараюсь вам очертить какую-то специфику, какие-то подводные камни, которые, если вы будете знать, они смогут вас увлечь и вы сможете совершить меньше ошибок. Ну, во-первых, когда вы проводите мероприятие, первое, одно из первых, что вы должны для себя, это понять, какие удачные дни, какие неудачные дни есть в проведении этого мероприятия. Соответственно, удачные дни, понятно, что в пятницу, субботу, если вы проводите какой-то ивент, но это не всегда так. Если мы с вами берем теплое время года, это весна, лето и начало осени, то пятница, суббота считаются не очень удачными днями для проведения концертных мероприятий, потому что когда становится тепло, все стараются уехать куда-то за город и провести время в городе. Это нужно все учитывать. Соответственно, нужно еще учитывать и праздничные какие-то короткие дни, потому что мы так очень много раз в первое время, когда мероприятия обжигались, мы брали какие-то дни, не проверяли по пилотскому календарю. Получалось, что день, который мы сделали мероприятие, был, например, короткий день, и все день тоже куда-то уезжали, самое наглядное. И опять мы теряли часть аудитории. То есть это все можно проверить легко по производственному календарю, который легко находится через тот же Google. Про сезонность я уже в двух словах сказала, нужно учитывать специфику сезона. И если вы делаете концерты зимой или осенью, то выбирайте максимально удачные дни, четверг, пятница и субботу для проведения мероприятий. Тем более плохими днями считаются четверг и воскресенье. Но, в принципе, тоже вечный спор, что лучше, четверг и воскресенье, что хуже. Соответственно, недели вторник всегда считаются самыми неудачными днями. Хотя на самом деле, когда мы делали один концерт в клубе 16 лет, до этого ребята выступали в некоторых заведениях, нам клуб дал среду. И учитывая то, что я давно работала в клубе по мероприятиям и властью в хороших отношениях, я даже это не обиделась, потому что я понимала, что группа выступает первый раз, и лучше взять в тот же день среду, например, собрать на полный зал, показать клубу, что ваш артист собирает, и в следующий раз он дадут уже какой-то хороший день, то есть пятницу и субботу. Мы так и поступили. Мы взяли среду и собрали аншлаг, и следующий день, который нам в следующий раз, который нам предложил клуб, это была пятница. То есть, на самом деле, если ваша группа собирает хорошо, то она соберет во вторник, в понедельник и среду. Но если мы говорим какие-то общие примеры, то, конечно, лучше выбирать максимально хорошие. Также нужно обратить внимание на конкурирующие мероприятия, то есть мероприятия, похожие
хороших артистов. Если тоже своя критика, если ваш артист совсем молодой и не очень большой круг поклонников, скажем так, наверное, конкурирующие мероприятия не сильно влияют на ваше впечатление, потому что ваши знакомые, ваши друзья, может быть, больше интересно будут послушать вас, чем музыку, которые там выступают каждый месяц, если они там не очень большие фанаты. Но тем не менее. Также нужно учиться специфику конкретных городов. Сейчас мы делаем туры группам, и очень многие города приходится организовывать цены. То есть мы договариваемся только с клубом, всю рекламу, интернет-историю, и онлайн-рекламу мы прорабатываем сами. И на самом деле каждый город очень индивидуален. Это работает одно, это работает другое. На начальном этапе трудно очень почувствовать, но на примере городов, например, Москвы, Санкт-Петербург, эта специфика очень чувствуется. Например, питерская публика, она более чувствительна к повышению цен, более эластична. Если говорить, например, про квартиру в центре, про те же, там повысили в Москве цены на 100 рублей, Москва не как опять. То есть это нормально. Там повысили 50 рублей в Питере, я почувствовала, насколько тяжелее стало магазин рублей. То есть это смешно, но на самом деле все работает, тоже нужно учить. И форс-мажоры, конечно, учесть нельзя, но их нужно все равно иметь в виду. Политические, экономические, погодные, клубные, какие угодно. Клубные, может, например, случиться все что угодно. Мы недавно, очень давно, наоборот, делали мероприятие в Москве и Санкт-Петербурге. У нас за 2 суток до мероприятия в Москве и Санкт-Петербурге сломался аппарат. Я просто сжёгся по обоим городам. У нас слетели площадки. То есть это никак не учесть, но если вы заботитесь, то есть, например, какие-то компании, которые вам говорят всякие телефоны себе или какие-то запасные варианты, то это одно спасти. Погоды, к сожалению, тоже как не учесть, ну, это больше относится к, наверное, экономические такие вот, как кризис, который, к сожалению, не учитывается, но можно быть более гибким, например, при условии ценообразования на входные билеты. И политически это тоже никак не учесть, например, за ярмарку, мне кажется, в центре, и эти выходные перекрыли центр, потому что был какой-то марш. То есть это тоже никак не предполагается, здесь заранее, конечно, надо хотеть, но об этом можно оповещать людей в соцсетях, в встречах, чтобы есть выходные пути, и если не знаю, где можно провести, а мы следующий слайд. Так, мы уже с вами поговорили, что важно определить цель концерта. Цель концерта может быть такой. Я условно для себя делаю, то есть это уже когда даты нету, просто я для себя делаю. Концерт может быть... спасибо большое. Концерт может быть имиджевый, как, например, концерт для Теодора Спейси, который я уже упоминала. Такие концерты мы закладываем очень большие бюджеты. Такие концерты могут быть даже минусы, могут быть очень большой минус, но вы должны понимать, что при этом вы можете очень сильно отбирать какую-то имиджевую составляющую. То есть использовать этот инфоповод для тех же публикаций СМИ, например, которые без повода вас публиковать не будут, потому что вы молодая группа, и на самом деле это никому не нужно. Концерты могут быть обычные, стандартные, я себя обозначаю. Это те концерты, которые проходят, ну, примерно раз в месяц, 2-3, какой-то тип вы хотите делать, для того, чтобы поддерживать интерес публики. То есть, по мне, делать один раз концерт в полгода не очень хорошо, потому что когда забывает, мы нужно быть постоянно с ней на связи. Такие концерты у нас проходят минимально смертные, когда своими усилиями, со всеми внимательными бюджетами, например, на тоже дартинг и по работе с своими фанатами, своими ресурсами. Также концерты могут быть, то есть вы должны просто понимать для себя, зачем этот концерт делать, какой он может быть. Но я имею в виду один раз в 2-3 месяца в одном городе в Москве. А на что живут, бывают еще другие выступления, бывают выступления фестивальные, которые тоже получают административные выступления. Вообще все артисты, которые более-менее уступают, они на самом деле держат не за счет выступлений, а за счет гонораров с каких-то закрытых мероприятий. Но вообще артистам тяжело жить, если вы поверите, да. Итак, исходя из цели концерта, вы должны выбрать, соответственно, какую площадку на целый день концерта. То есть, если вы понимаете, что вы делаете этот имиджевый концерт, вы должны выбирать имиджевые топовые группы. Если говорить про Москву, то для меня вариант практически один, это клуб 16 тонн, если что-то советую. Соответственно, цель концерта также будет искать методы, инструменты
своя цель, и вы будете понимать смету мероприятия. Например, мы делали в прошлом году концерт чисто имиджевый, со СМИ, с 50, может быть, 50 счетов в Москве огромных. Он обошелся, например, на минус 600 тысяч. Вот это вот был имиджевый концерт, мы его не купили, но мы достигли там своих показателей других не денежных, которые мы хотели достичь. Можно следующий слайд? Как общаться с клубами? Ну, скажи, а кто-то из вас организовал концерт? Вернее, кто не организовал? Кто не организовал? Я тогда немножко остановлюсь на каких-то базовых вещах для тех, кто никогда не занимался, а после оставлю большой блок вопросов для тех, кто занимался и у кого есть какие-то вопросы. Смотрите, прежде как общаться с клубами, да? То есть как подавать заявки, к кому обращаться и что нужно учитывать, что делать акцент, если начинаете общаться с клубом. Можно следующий слайд? На самом деле, если кратко, то можно сказать, что надо быть просто адекватными и делать уникальные адресы предложения. Это относится не только к той ситуации, когда вы учитесь клуб, хотите там быть, это относится, конечно, ко всему. Можно сказать? Смотрите, когда вы подаете заявку в клуб выступать, вы должны, конечно, представиться. Если вы представляете организацию, то это очень здорово. И несколько лет я помогала директорам, была директором нескольких клубов, и вы даже не представляете, какой шквал заявок приходит очень адекватных, непонятных, непонятных вообще. Зачем их пишут, и они сами не понимают, зачем им хотят выступать. Такие заявки обычно читаются между строк, или вообще не читаются, не слушаются, удаляются. Поэтому, если хотите быть услышанными, то вы должны быть максимально адекватными, и очень здорово, если вы в письме напишите какую-то рекомендацию, от кого вы подаете заявку. Ну, то есть, это правда очень работает и очень спасает. Далее вы должны, конечно, представить, чей концерт вы хотите провести, кого вы представляете из артистов, потому что, не поверите, мы очень многим не пишем. И по НДФ вообще непонятно, что человек что он хочет делать. Очень важный пункт, который на самом деле точно подкупит арт-директора, просто очень сразу станет себе с небольшим друзьями. Если напишите, сколько реально человек вы рассчитываете собрать. Только слово реально, это ключевое слово в этом вопросе. Не надо обещать 1000 человек, если вы собираете там 10 или проводите первый концерт, если вы не хотите поссориться и больше не хотите проводить там концерты. И на самом деле, директора все очень между собой общаются. Когда я делала очень много концертов, я даже видела черный список организаторов, которые ведут себя неадекватно, и, например, обещают полный зал, и приводят 5 человек, на самом деле, вводя в группу, и команду клуба вечер. Поэтому, если напишите честно, например, что мы делаем концерт, ну, допустим, первый раз, мы не знаем, сколько можем собрать, мы допустим, тех своих знакомых, тех своих друзей, хотя бы еще в сторону рассчитываем, это будет очень честно, правильно, и правда у нас собирает только вкус. Продолжительность мероприятия нужно брать, если делать какое-то нестандартное мероприятие, например, если там 6 или 7 часов будет фестиваль молодых. Но будет здорово, если вы будете об этом заранее. Цена входных билетов, если особенно касается тех случаев, если у вас цена тоже нестандартная. То есть, если там вход бесплатный, или очень маленький, или очень большой, или за донейшн, то тоже лучше сказать заранее, потому что, ну, исходя из того, сколько человек обещаете ему привести из вашей входной цены, примерно рассчитывает свою выручку билетов. То есть будет здорово, если вы тоже будете понимать, сколько вы сможете заработать на билет. И, соответственно, какую информацию о концерте для вашего артиста, это пресс-релиз, желательно, чтобы он был не очень большой и очень легкий. Аудио и видеоматериал буквально по несколько треков, песен, чтобы было понятно, что ваш артист попадает в ноты, умеет играть и еще существует. Можно следующий слайд, пожалуйста? Можно следующий слайд, пожалуйста? Да, спасибо большое. Почему вам ответить, должна ответить да? Во-первых, если вы подчеркнете, в чем ваш продукт, ну, артист, да, назовем продукт, уникальный. И почему именно этот клуб должен вас принять? На самом деле, чем более статусный клуб вы будете брать, тем больше адресности и тем больше четкого понимания, почему именно этот клуб вам подходит, вы должны этому клубу дать. На самом деле, это правда очень покупает. Если вам, вы представляете какой-то клуб, вам пишет музыкант или менеджер, что вот мы хотим собирать именно у вас, в вашем клубе, потому что там нам подходит ваша атмосфера, нам очень нравится, как работает ваш какой-то рекламный отдел, не знаю, все что угодно, то есть максимум ваше расположение, ваша атмосфера, то, как вы себя позиционируете, неважно, какие-то плюсы, которые вы совпадаете и позиционируете, то это тоже всегда играет большой плюс.
потому что многие группы пишут общие рассылки во все клубы, и, естественно, это снижает положительный ответ при принятии решений, почему клуб должен принять, тем более, если мы говорим про какие-то, правда, имиджевые хорошие клубы, которые следят за тем, кто выступает. Если вы напишете, чем этот концерт будет в клубе, это тоже очень здорово. Большинство клубов, особенно средней величины, они живут за счет бара. То есть, если мы говорим про этот концерт пятницы и субботы, то будет здорово, если вы напишете, что, например, вы опять собираетесь набрать столько людей, и, например, привести статистику по прошлым вашим мероприятиям по этой же аудитории, сколько клуб зарабатывает, например, на том же баре, ну, если это у вас есть, это тоже как-то. И показать, насколько вы в теме. Просто я покажу пример, когда я делала свой самый первый концерт, я вообще ничего не понимала. Ну, просто не захотелось его сделать, и все, я почему пришло в голову, что я хочу быть организатором. И я позвонила в клуб, сказала, что будет, здравствуйте, меня зовут Катя, я делаю концерт, у меня будет 3 группы. Одна будет с Украины, другая будет из Орлова, третья из Москвы. И я ничего не понимаю, вот расскажите мне, что какие условия вообще, что существует. И архитектора, на самом деле, это очень чувствуют. Даже если вы будете говорить не в такой манере, но дадите понять, что вы совсем не в теме, то вам будут совершенно такие условия. Ну, то есть это, на самом деле, справедливо и адекватно. Мне тогда дали какие-то кошмарные условия, и еще их меняли несколько дней до концерта. И я вообще, может, будет последний мой концерт, эти какие-то условия. Ну, все видите, не слышите делать их дальше. Я не понимала, что такое компьютер, что такое аппарат, вообще ничего. Ну, это вы потихонечку по мере опыта понимать, но если вы составите грамотное письмо, заявку архитектору, исходя из тех пунктов, которые я говорила до этого, то это покажет, что будет как тема. То есть это вас честь и спасибо. А можно следующий слайд? Спасибо. Давайте рассмотрим сейчас с вами условия работы с клубами и с артистами, более-менее стандартные. На самом деле, с артистами и с клубами можно тоже в одно предложение давать все эти условия, как договориться. Но есть какие-то общие схемы, и мы сейчас с вами прибежимся по ним. Первая, самая простая, это аренда, когда вы платите клубу просто какую-то фиксированную сумму денег, и все. Это самая простая. Вторая – это бесплатное предоставление площадки, это более редкая форма, но она существует. Это такая форма может быть, если вы делаете, например, свободный вход, и клубу интересно, что вы даете новые идеи, какой-то интересный артист. Либо, если артист действительно интересен клубу, я можно предоставить площадку бесплатно, при условии, что вы делаете хорошую рекламу, приводите людей, и все такое. Следующий вариант бесплатного предоставления площадки на оплату персонала, например, вы оплачиваете работу охранника, режиссера и звукорежиссера. Такая схема распространена, когда вы являетесь промоутером, например, клуба, и делаете в клубе, положим, 10-15 концертов ежемесячно. У вас какие-то свои спецусловия. Такое тоже было. Очень многие клубы идут на следующие условия. Когда вы делаете свободный вход, вы получаете процент от бара. То есть сумма, которую вы тратите в баре, вам почитано, что это была за сумма, и вы получаете 7%, обычно это 10, 12, где-то 20%. Но тут, к сожалению, недоработанная часть, потому что не всегда эта сумма совпадает с реальной, поэтому тут все строится доверие. Следующее, самое распространенное, на самом деле, распространенное условие, это когда вы работаете на процент от входа. Стандартные считаются 80 на 20 и 70 на 30. Соответственно, 80 и 70 это в вашу пользу. То есть вы получаете 80-70% с билетов с кассы, которая с той суммы, с которой вы покупаете билеты. И последнее, это гонорар, это случай, если, например, вы представляете какого-то артиста, которого клуб согласен взять на гонорар, и клуб выполняет ваши условия уже финансовые и условия по райдеру. Про райдеры мы чуть попозже поговорим. А можно следующий слайд? Как работать с артистами? Например, если вы организаторы, и вы зовете какого-то артиста выступать в клуб, ну, естественно, самый простой, самый распространенный это гонорар. И более-менее приличные артисты, особенно если они с вами не работали, вас не знают, и у них нет степени доверия, что вам налично, они потребуют 50% предоплату той суммы, которую они вам назовут. Вторую часть предоплаты они потребуют перед выступлением. То есть желательно, чтобы у вас была вся, желательно не обязательно, чтобы у вас была вся сумма до начала концерта, чтобы расплатиться с артистами. Потому что очень многие просто не выйдут на сцену, это тоже справедливо. Второй процент от входа, если мы говорим про более молодых артистов,
то многие соглашаются заливать какой-то процент отходов. Например, вы берете 80% дает вам клуб, из 80 положим половину вы даете артисту. Этот процент может быть меньше. Мы так когда работаем с некоторыми организаторами, с которыми уже давно взаимодействуем. Например, мы договоримся так, что если будет больше, чем определенное количество человек за билет, у нас будет какой-то определенный процент. Если мы набираем людей больше, то процент увеличивается. И третий случай тоже мы часто практикуем, это минимальный гонорар, процент отхода. Если я говорю, что организация очень толковый, очень хороший в каком-то городе или регионе, то я называю это минимальный гонорар, то есть чуть меньше стандартно. И дальше мы тоже договариваемся с ним за процент отхода. То есть мы получаем четкую фиксированную сумму, и дальше уже опять меньше получаем процент. Чем больше людей, тем больше. Можно следующий слайд, пожалуйста? Давайте разберем с вами, как мы будем выбирать клуб, где выступает артист. Но опять-таки возвращаемся к цели, то есть какая цель вашего концерта. И на какую вмещаемость рассчитываете, то есть сколько людей реально нужно собрать. Если возьмете, написано, человек соберете там 100 людей, ну, наверное, это для рекламы будет здорово, чтобы вы выступали в таком большом клубе. Но подотчеты будут очень печальные, и все равно все равно, что вы собрали людей. Поэтому я советую выбирать клубы адекватные вашим сборам. И лучше делать несколько раз аншлаг там, серию аншлагов, чем взять большой клуб и не собрать. Мы так практиковали в клуб ННО в прошлом году, 2 года назад, мы брали адекватные клубы вмещаемости в Москве, и у нас тогда был аншлаг и собрали. То есть люди просто нападали на наши концерты, мы писали задание, что ребята больше не доверяют, извините, и таким образом за год-полтора трудной работы по такой политике мы добились того, что испытали нашу аудиторию покупать заранее. У нас сейчас порядка 60-70% билетов продается в продаже. Но это очень показатель, потому что люди обычно принимают решение экономить клиент, если они являются конкурентом. И тем, что вы продаете много билетов заранее, это, во-первых, дает вам какое-то спокойствие, что залог не пустой. Во-вторых, это уже вынуждает людей пойти к нам, что билеты не живут. Параметр выбора клуба – это финансовые условия работы с этим клубом, потому что тут опять-таки зависит от потому что, как мы смотрели, условия работы с клубом могут быть совершенно разные. Это могут быть, можно сказать, сумма аренды, она может быть очень большая. 300 тысяч, 400, а может быть процентная. Поэтому здесь тоже нужно понимать, какие условия вы готовы пойти. День недельное проведение мероприятий мы с вами уже разобрали. Имиджевость клуба, тоже самое, в принципе, говорили в двух словах. То есть, если ваш артист уже достаточно зрел в плане выступления и какой-то целостности на сцене, то, конечно, нужно выбирать имиджевые какие-то клубы и лучше играть реже и вкладываться в возможности как больше снег рекламы, но делать выступления очень точные и делать их красиво, чем играть каждую неделю в понятных этих клубах, перелёвых, где угодно. Потому что когда, например, я занималась опен-эйрами и выбирала молодые группы на фестивале, я всегда смотрела концертную историю. То есть мне было важно, я понимала, что если группа играет там, в таком-то клубе, ну, не вызовет, да, называется именно, то вряд ли группа играет хорошо, вряд ли она выступает хорошо, и, наверное, не имеет смысла называть ее на какие-то большие интересные истории. Или, например, просматривала концертные сетки хороших клубов на 16 тонн и выбирала наоборот, кто играет там, даже на неделе, кто важных людей. Я знаю, что директора этого клуба просматривают все группы, которые играют, их очень эмоционально изучают, и плохое я не поставлю. То есть просто это важно очень следить за своей инженерной историей по клубу, где вы играете. Ну вот как раз фишная сетка клуба, это то, что я тоже говорила, на 16 тонн, то есть просто многие промоутеры открывают афишу хорошие клубы и посмотрят, кто там играет, какие много имена. Место расположения, мне кажется, что это тоже очень важно. Естественно, что если вас артист собирает хорошо, то вы за ним будете поехать, наверное, и в Подмосковье, но, тем не менее, надо понимать, что клуб должен быть, конечно, в центре желательно билета и пешей доступности. То есть это, если у вас небольшая база фанатов или поклонников, то это может очень сильно оттечь, если вы будете в какое-нибудь расположение. Наличие музыкального аппарата, на самом деле, конечно, почти во всех клубах музыкальный аппарат есть, и под выступление группы его всегда хватает. Но не всегда. Если вы берете каких-то более-менее известных артистов, то будьте готовы,
и адекватность персонала, его вовлеченность на самом деле очень важно. Вовлеченность персонала в ваш концерт не найдете почти нигде. То есть, если быть реалистами, розовые очки, то клуб скорее не так заинтересован в вашем концерте, как вы думаете, как бы того хотелось, потому что клуб порядка 20 концертов в месяц. И почему он должен заниматься именно вашим концертом, то нужно понимать, почему не должен. Многие клубы участвуют, если они видят, что артист интересный и помощь, реально можно помочь собрать, например, людей на ваш концерт. Но по факту 99% клубов так делать не надо. То есть вы рассчитываете только на свои силы и такой ребенок. Можете зачитать, пожалуйста? Что он предоставляет? Ну, естественно, предоставляет вам помещение. В зал привлекает персонал, который вас будет обслуживать, звукорежиссер, техник, может быть, билетер и охрана, и какой-то базовый клубный аппарат, который стоит в клубе. Желательно, чтобы вы, конечно, каноне уточнили и попросили список этого аппарата, технический райдер, и показали его группе, чтобы точно не было таких накладок. Можно следующий слайд? Смотрите, еще очень интересная история. Если вы разбираетесь своего артиста, делать выступления в каких-то нетипичных клубных местах. Вот в Питере этим занимается, например, Даника Петровская, она делает очень интересные концерты на крыше. Прям серия концертов. Это как один из вариантов, где можно провести концерт в нетипичном месте. Ну, делать последние два концерта с сухим равно, как раз тоже на крыше в парке. Мы планируем еще на осень делать концерт в Италии. Ну, то есть это какие-то места, которые не привычны клубной аудитории, но куда интересно будет пойти, даже не столько, может быть, иногда для некоторых, не столько из-за артиста, сколько из-за места проведения. Потому что концерт на Италии это интересно, это классно. Или мы это уже выясняли, хотели сделать концерт в вагоне метро. То есть вагон метро можно арендовать и сделать на концерт. Мы пока не решили проблему с шумом, потому что очень шумно метро, и не очень там понятно, как шум подавить. Но я думаю, это будет очень дорого. Да? Надо обшить вагон звукоизоляционным материалом. Кстати, концерт ночью. Концертный вагон. Чтобы ему не мешать. Поэтому мы давайте один вагон по порядку, потому что стоит 150 на час, а если прям будет, то прилично будет. Но просто такой вариант, то есть какие границы можно придумать, и это очень интересно. Приводники можно проводить, квартирники проводят. Плюсы таких мероприятий, это то, что расширяет аудиторию. Как я сказала, что может притянуться та аудитория, которая, например, не слушает вашего артиста, но ей просто интересно сходить на концерт на крыше. Классно же? Или такие мероприятия создают очень хороший информационный повод. На самом деле СМИ, если вы там хотите как-то привлекать, то вы как представитель, если вы представитель молодого артиста, то вы мало кому интересны, очень много молодых артистов, и они просто пачками пишут письма с просьбой разместить какой-то анонс, это неинтересно. Если вы делаете какой-то интересный концерт, в вагоне метро, то это уже звучит интереснее, и, скорее всего, СМИ такой анонс разместит, и даже говорит, там, делать какой-то ролик или просто анонс. То есть, если вы делаете такие мероприятия, нужно нажимать из них совсем максимум, который вы можете, и вот в том числе максимум СМИ. Такие мероприятия свою эксклюзивность, ну, это песни, которые уже поговорили, и они дают возможность увеличить цену за входной билет. Например, цена на крышник у нас отличается от цены входного билета в клуб на ту же группу 1,5-2 раза. То есть это звучит очень классно, что вы можете включить 2 раза, как бы, гораздо больше, хотя на самом деле, может, это считать. Вам за такое решение заплатить. Можно следующий слайд, да? Какие минусы и сложности у вас возникнут? Во-первых, это дополнительные финансовые издержки, которые как раз покроют вашу радость от увеличения входной платы. Потому что такие места, которые не способны для концертов, они накладывают на вас дополнительные обязательства, например, по привозу того же аппарата. Или вам предоставят дополнительный свет, потому что, когда мы делали крышники в прошлом году, был форс-мажор звука, вырубило электричество, концерт затянулся и стемнело, и встреча не было рассчитана. И концерт закончился так немножко полусмерно. То есть это было правильно, но не очень. Вам нужно учитывать свет, вам нужно учитывать звук, вам нужно привозить какие-то места, где люди будут сидеть, или там хорошее время, в зависимости от мероприятия. Если концерт отменят, соответственно, зал, если почти все будет красиво. И второй минус сложности — это дополнительные
мероприятия музыкальные не проводили, то есть очень много видишь, что все будет хорошо, что они тоже заработают, что все будет красиво, будет весело. Сейчас мы общались с Виталием Станцовским, чтобы сделать концерт на осенью, и у нас почти месяц ушел, чтобы провести концерт, чтобы там делать, пока они нас слушают, пока они нас смотрят с видео, и пока они дадут нам все это. Ну, то есть это время идти. А можно сказать, вот такая фотография с комментарием, но это не из московского, а из киевского комментария. У нас одно два года подряд, я там концерты там примерно это все выглядит очень красиво. Тут не только одно, другая перегрузка, но тоже звук. Да. Смотрите, на котором мы давно мы едем за гонорар. За гонорар едем выступать. То есть, ну, так, если говоря, не, даже, конечно, нас интересует, но мы не в курсе каких-то издержек концертов в рекламе, оплачивается гонорар, технически приготовка исполняется, оплачивается гонорар, а остальным вопросом занимается организатор. Поэтому, к сожалению, я, к сожалению, не знаю, зашла в группу киевского комментария и задала концерт с фотографией как раз полный концерт. Поэтому, к сожалению, не знаю, как фотографии. А можете это читать, пожалуйста? А вот как раз фотография с питерского концерта, который мы делали с Вероникой в Питере на этаже. Такая площадка в центре. Но вот здесь как раз по погодным условиям, здесь шел дождь. Но это сыграло даже, наверное, плюс, потому что аудитория очень лояльная и очень лояльная к концертам. И вместо того, чтобы обижаться на погодные условия, ребята делились там зонтиками, шатрами, чем могли, согревали друг друга, танцевали. Можно это читать, пожалуйста? Это тоже фотография тоже с питерского концерта, по-моему, крыша Меденского, отеля, если не ошибаюсь. Года два назад я сделала такую небольшую крышечку тоже. Можно зачислать? Следующий. Да, и сейчас следующий. Смотрите, бытовой технический райдер, если вы работаете с артистом более-менее уже не молодым, потому что молодых обычно нет этих райдеров, но бывает, конечно, уникальные случаи, когда я делала концерт для молодой группы, это были фестивальные концерты, там, по 6-7 групп. И какая-то молодая группа, которая выступала первый раз, они позвонили за счет концерта и слушайте, у нас есть бытовой райдер. Да, ладно, скажите какой. Ну вот, литр вискаря или кока-кола. Классно. Мы вам можем дать воду на сцену. Да, ну, то есть не прокатило. Нормальные артисты, у них, конечно, есть бытовые технические райдеры, но я буду слова с нами разговаривать, просто чтобы вы были в курсе, делать концерты, вы можете это читать, пожалуйста? Ну вот как вот примерно выглядит технический райдер. Просто чтобы показать, на самом деле страшно, и вы не должны ничего понимать, если вы не слушаете все. Но по мере того, что будете набираться опыта, вы, к сожалению, будете понимать, неизбежно. Но просто так вот он примерно выглядит. Страшно не читать. Можете это читать? Смотрите, если говорить по смете работы с артистами, просто какими-то общими разными, то вы должны выполнить два условия большие. Это выполнение технического бытового райдера. Технически мы с вами рассмотрели, как мы сейчас спрашивали режиссера. И бытовой райдер, куда входит питание, проживание и проезд, если группа из другого города, и проезд, собственно, по городу в том числе. И выплаты гонорара, как мы уже с вами говорили. Можете зачислить? Итак, вот давайте немножко подрезюмируем, что такое смета мероприятия. На самом деле, конечно, это не полная смета, и не нужно понимать зависимости от вашего конкретного мероприятия и ивента, но просто в общих чертах очень круто стоит из состояния зала или процентов клуба, который выводит из рекламных расходов, из гонорара группы получает процентов входа, от оплаты дизайнера, копирайтера и вообще участников и членов вашей команды. Просто дизайнера и копирайтера я видела, потому что это очень, мне кажется, все важно. Но визуализация очень важная часть. Если вы делаете, я очень не видела такого концерта, очень неплохой, интересный, афиша не ужасный. На встрече, тоже, да, ВКонтакте. И она настолько ужасная, что даже не хочется слушать музыку, которую там слушают. Это очень важно, и там, не экономьте 1000 рублей на дизайнере, которые усмотрят красивую визуализацию. Красивую визуализацию можно даже утянуть много слушателей, на самом деле, потому что когда я рассматриваю какие-то крупные паблики и вижу очень красивую картинку, красивую фотосессию, атмосферу, так это запоминается и
хочется послушать, что это за музыка, что за музыку играют эти ребята. Нам все это надо использовать. Копирайтеры тоже лучше не писать, на самом деле, никакой текст, грубо говоря, чем написать их очень плохим. У меня были даже примеры, в лекции читала, очень плохих пресс-релизов, которые просто вот хотелось плакать. Я их взяла сейчас с собой, но больше 30% таких. Они ужасные. Лучше не делать никак, чем делать плохо. Поэтому возьмите копирайтера дизайнера, минимально, что вы можете сделать, и сделать это красиво. Бытовой технический райдер, транспорт, такси, мы точно говорили, что если группа от 3, то вы оплачиваете дорогу и, соответственно, тебе передвижение по городу, и непредвиденные расходы. У меня обычно, на самом деле, нет такой статьи, потому что мы максимально четко капитализируем все сметы, но какой-то процент от общих ваших трат сметы, да, конечно, сложить, потому что бывает всякое. Можно вычислить. И опять вот, с чего начинается, зачем вы это делаете? На самом деле, вы правда должны понимать, зачем вы занимаетесь организацией предприятия вообще, зачем вы занимаетесь, чем занимаетесь, потому что это очень важный вопрос. Где-то на год, наверное, третья работа, когда я делала примерно по 25-30 концертов в месяц, получается, молодые группы, в этот момент я поняла, что не знаю, зачем я это делаю. Ну, то есть, да, это прикольно, да, это какой-то там заработок, да, это какая-то занятость, это какая-то работа, какая-то увлеченность, но за этим не стоит больше ничего. И я решила, что могу выходить из сферы, потому что мне не кажется, что дальше делать, и кому это нужно. То есть, по сути, молодым группам это нужно. Мне приходят один раз бороться играть, чаще всего они за этим не ставят какую-то там более глубинную цель. Слушателям тоже прикольно, 30 секунд напиться, представить, идти домой. Ну, то есть, ничего не меняет, какие-то одноразовые истории. Я решила, что так интересно, надо выходить, больше этим заниматься. И пыталась уйти, у меня была такая легкая степень депрессии. Я выходила из дома, спала все это время. И пока я там, не нашла какие-то группы, не нашла для себя ответ, зачем я правда это делаю. И если, то есть вы, если вы организатор мероприятия, то у нас будет такой некий проводник между артистом и слушателем. И вы тоже помогаете довести артиста в какой-то месседж, какой-то посыл, и вы что-то даете людям. Вот я могу привести пример, например, концерт Земфиры, да, то есть к ней можно относиться по-разному, ее можно там любить, не любить, не важно, но после ее концерта ходишь всегда немножко другим. И, ну, не знаю, как объяснить, это такая немножко магия, наверное, исходить, если вы ходили только в именно сольники. Но для каждого это будет свой артист, не обязательно говорить, даже известный артист, иногда какие-то малоизвестные артисты, это дают тоже очень много. Но вы должны понимать, что вы тоже несете какую-то ответственность за тем, что вы даете людям и что вы им показываете. Поэтому, если вы делаете что-то бесцельно, то есть первый, наверное, там, год, два, три, подряд, что на эйфории, что вы делаете мероприятие, классные люди приходят, вы делаете рекламу, получается, очень отличится, это не собирает распределить. Но потом, на самом деле, вы можете для себя очень много ответа, зачем вы что вы даете, с чем люди уходят после этого концерта. Ну, на самом деле, наверное, все. Я сказала большой блок для вопросов, на самом деле, не так уже. Поэтому, да, это ответить уже. Вопрос про ваши конкретные группы, если не знаю, и как вы это вычисляете, и вот интересно не как вы сообщаете о концерте, а почему они вообще лояльны к этому концерту, откуда они знают или слышали это компании, как это планируется. Да, спасибо. Имеете в виду люди организаторы к этому приглашают? Или вообще без Нет, я имею в виду вот вообще ваше стратегическое планирование с этими группами. Знаете, я это по-одному скажу. Я был период, несколько лет назад, года 2, когда выступала я по-моему совсем залом, и даже в Москве я выступала почти клубом. И я писала, естественно, на все фестивали, я говорю, давайте, ужасно, говорите нас, мы приедем, посмотрим. И немножко разбилась, когда мне даже нет, не знаю, что отвечали, мне вообще ничего не отвечали. Я поняла, что нужно делать что-то иначе. И приняла решение, что мы должны качать группу так, чтобы нас звали. Да, собственно, мы это добились за 2 года. Мы, на самом деле, никакого секрета или никакой магии, мы просто стали делать больше, зарабатывать, делать хорошие, интересные мероприятия. То есть для нас концерт не просто там взять музыку, сделать рекламу, собрать там денег народ, или как-нибудь все закончилось. У нас очень большая стадия подготовки, мы почти 2 месяца закончились, в среднем. Концерт, даже обычно ниже. Работаем очень много после концерта и делаем максимально какие-то фишки, потому что на концерт. Например, в прошлом году мы делали концерт на крыше, то есть сразу фишка концерт на крыше. Мы, например, позвали еще художницу, которая
очень стараемся сделать концерты такие, чтобы люди не просто ушли дорогой с мероприятия, чтобы они хорошо провели вечер, а чтобы они не могли не рассказать другим, своим друзьям, что вот так было классно, потом в следующий раз с нами. То есть это работает только так, это работает, когда вы правда прорабатываете очень четко мероприятие, делаете очень интересных фишек, нюансов, все это замечаешь подробности. Очень заботитесь о звуке, потому что очень многие клубы у нас, к сожалению, ставят не очень хорошие аппараты, и если мы видим, что аппарат не очень подходит, то мы делаем концерт себе минус, но мы берем хороший аппарат, делаем красивый концерт. И вот только так это работает, хороший концерт. А вот тем не менее, да, вот возьмем любой конкретный регион, там, Пенза. Да, А тут в этом регионе ставят группу одну. Смотрите, потому что такие большие концерты, небольшие, хорошие, интересные, с отчетами, с фотографиями, с видеоотчетами. И в том числе, зачем делать имиджевые концерты, да? Потому что через имиджевые концерты узнают все. Мы протягиваем регионы именно после, у нас начались регионы очень правые хорошие истории, когда мы начали делать хорошие, интересные концерты, в том числе имиджевые большие в Москве. То есть какие-то радиостанции, какие-то эфиры. Одно минимальное, потому что мы работаем почти без поддержки СМИ. То есть мы, надо смириться, чтобы никому не интересно, когда вы там за телеканалом или радио, вас проект будет поддерживать, ну, если там Зенитский канал, который там зовут вас, не каналы, а радио, просто зовут эфир. Это идет, надо очень сильно постараться. Поэтому на это еще не приходится мало, но если интернет, то хороший. Потому что я был в организации гастролей и вполне себе неплохой, но это были всегда субкультурные такие вещи, да, то есть группа, которая известна в соцсетях, например, субкультуре, она во всех регионах одинаково востребована. И можно организовать тур там на более-менее неплохих условиях, даже на Арабе, и она ездит, собирает свои там 200-300 человек, или даже хотя бы 100, каждый год получит. Все окупается, даже плюс более-менее остается. Но вот если проект не нишевый, то есть вот, ну, я так понимаю, что одно нота это не субкультурная культура, вот вполне себе индивидуальная музыка, то не очень понятно, какие источники, какие каналы приводят к спросу в регионах. Ну, то есть люди же обычно они не следят, допустим, в Новосибирске, что там происходит в Москве конкретно, да? Им не интересно, организаторам может быть интересно, но организаторам надо тоже как-то приводить группу, которые на слуху хоть как-то. Вот как получать вот эту слуху? Смотрите, у нас же есть интернет, это очень мощный интернет. Конечно. Вы можете прокачивать через интернет, вы прокачиваете через какие-то красивые истории, потом у нас очень часто, ну не очень часто, но есть процент организаторов, ну, не буду сказать какой, но сейчас, не знаю, 30%, 20%, это напишут, ну, то есть мне пишут, даже не организаторы, например, фанаты из интернета, как у нас есть желание привести вашу группу, нам очень нравится, у нас есть там слушатели, которые не нравятся, мы ни разу не дали концерт, но очень красиво. Я с такими людьми работаю очень плотно, я даю какие-то консультации, рекомендации, мы, по сути, делаем совместный концерт в регионе с их помощью. Ну, то есть так, ну, это, к сожалению, как не работает. В регионах сложно. Мы сейчас делаем некоторые концерты сами, в регионах. Я просто сама веду группу, сама занимаюсь работой. Потому что пока в этом регионе нет спроса на эту группу, но вот мы хотим ее прокачивать немножко другой стратегией, то есть мы хотим сами ее привести, сделать там хорошую рекламу, наружку, хорошо проработать интернет, и таким образом, чтобы в следующий раз нас все позволит. Сколько часто получается, то есть это всегда? Если делать если самим пытаться строить рекламные кампании, концерт в городе, который не знаком. Смотря на какой клуб берете, сколько рекламы делаете. Ну, то есть у нас в целом... Ну, в моем опыте могу сказать, что у нас даже почти окупилась Америка, на самом деле. По 3 году мы делали там концерт в 3 городах, но мне там, на самом деле, еще был организатор из Америки, это самое основное, которое мы могли получить. И на самом деле это даже 3 года в Америке почти, ну, не окупило, но там какая-то реальная была цифра. Поэтому я думаю, что ближайший концерт, который мы делаем, там, с вами, Владимир, Казань, значит, я думаю, что мы продолжим, скорее всего. Иногда бывает, что, конечно, нет. Потому что первый концерт, это была большая иллюзия, если вы рассчитываете, что с собой делиться. Поэтому приходится играть, спасибо большое. Да. Скажите, пожалуйста, вы говорите всегда про группу музыкальную, а как обстоят дело с работой с индивидуальными артистами, которые работают под Минуском? Я не скажу, я работаю почти всегда с живыми группами, с корпоративными, поэтому... То есть это неинтересно в принципе, да, получается, зрителю, если артист один сам, начинающий, Это просто не моя ниша, я работаю с живыми коллективами, поэтому я, к сожалению, здесь очень компетентна и не смогу на это ответить. Можно вопрос? А все-таки вот как вы ответите, для чего ты сейчас
После этой депрессии. Депрессия была давно. На самом деле я... Ну, просто я поняла, что мои мотивы мне решил сказать людям, и я вижу, какие люди приходят до концерта. Ну, то есть немножко что-то дозировано, логично, но на самом деле так. Я вижу, что эти концерты, что они мои люди, ну, не важно, там, какой больше, там, счастливыми, там, чем-то новым задумали, что-то изменили после этого, не важно, просто вижу разницу людей. То есть некая моральная подача, удовольствие. Ну, отчасти, то есть ты понимаешь, что ты помогаешь артисту, которому есть что сказать, есть что донести это до людей. Ну, то есть для меня это ответ, для меня это мотивация. Да. А если я делаю серию вечеринок, хотела бы узнать, насколько часто можно делать этой серии тематичных мероприятий. Я вот делала раз в месяц. Мне говорят, что это может быть очень часто. Что вы должны делать? Тату-пати. То есть это концерт, там еще у нас тату-зона, конкурсы, подарки, так далее. Ну, это надо смотреть, на самом деле, всю стратегию там вашей вечеринки, смотреть на динамику, потому что, ну, то есть, мне кажется, общих советов нет. То есть, я делала тут все вечеринки, хотела там прокачать историю и расширять, наверное, раз в месяц, раз в полтора делала первое время, чтобы наработать эту. А потом уже я делала раз в 2 месяца, например, большой. То есть, надо сесть, подумать, просто стратегию делать просто разово, до когда каждый очень большой ситуации. Оставить там полгода не надо, точно для себя конечно, там, но у вас будет какая-то стратегия, это ваша жизнь. В принципе, раз в месяц, наверное, Да, пожалуйста, а взаимодействие с радиостанцией, каких условиях вы берете песни, и что вы слышите? Вы имеете в виду ротации или эфиры? Да, ротация – это очень печальная история. Я правда скажу, ротация – это печальная история. То есть, может, мне не рассчитывать. Эфиры почти тоже. Но на самом деле, если вы делаете какие-то хорошие имиджевые концерты, и вы становитесь чуть-чуть на слуху, то какой-то большой концерт, есть вероятность небольшая, что вы выбираете, у вас может взять, если вы будете им ставить. То есть просто, все очень просто, вы идете в контакт редактора какой-то программы, пишите им адрес предложения, треки, послушать видео лайвы и потом позвонить, говорить какого-то ответа. То есть такая поверхность есть, на самом деле, честно, она правда очень маленькая. Подожди, а ведь были случаи, когда нет вообще ни одного концерта, да? Что? Когда нет вообще ни одного концерта, есть ротация. Просто компания или как-то еще. Есть такой метод, ну да. Но если начнут платить деньги какой-то радиостанции или СМИ, то все тоже между собой общаются. Все будут дать вас денег, потом никто не будет. Который была одна песня, а потом ротация и все. Нет, бывает, что есть продюсеры, которые очень плотно дружат. Да, но другой вкус, но тоже есть, да, есть продюсеры, которые очень плотно взаимодействуют со СМИ, с радиостанциями, с телевидением, и тех артистов, которые продюсер ждет, эти СМИ берут просто ротацию. Ну, то есть это просто другой путь. Есть такое? Ну, а фестиваль не помогает? Да, радиостанция? А как они? Если предположим, фестиваль, а если возьмет радиостанцию, там знаешь, как другие, да? То есть нет, такие большие. Если они возьмут, там, например, 2-3 топовых радиостанции, остальные тоже возьмут. Да. А если... Да, на Маяке есть хороший быстрый программа. Да, есть. Ну, смотрите, в любом случае, если у вас есть возможность куда-то попасть, то попадайте. Это лично точно не будет, но... Ну, если это возможность попасть, то почему нет? Если на остальных радиостанциях почти нереально. Да. Я говорила в общем, пока, в смысле, на корпоративах, да, не по своей. У нас специфика группы, да. Корпоратив у нас. Да? А на ваш взгляд, эффективны ли для привлечения аудитории
музыкальной группы хорошо организованное уличное выступление. Уличное, в смысле, стать в приходе и играть? Не в приходе, но выбрать, к примеру, красивое место в городе, настроить звук так, чтобы и действительно показывать свою музыку. Я такого не практиковала с моими группами. То есть понятно, что есть много групп, которые отталкивают только таким подходом. Ну, если это делать красиво, может, это имеет какой-то смысл там делать какую-то разовую или разовую акцию. Мне кажется, такая история, которая выходит случайно и послушает, наверное, вы даете кого-то и себе в фанате немножко зацепите, но мне кажется, такая аудитория, она очень склонна, ну, то есть просто вот мое предположение, да, потому что я таким не занималась, что эта аудитория такая более халявщина. То есть заплатили они потом деньги за входной билет. Понятно, если вы будете, то есть они знают, что вы играете каждый четверг на Арбате, и можно вас как-то бесплатно послушать, ну, предположим. Мне кажется, это очень случайная выборка, и такая немножко пальцем в небо. Вот мы тоже разговаривали как раз с коллегами про рекламу в соцсетях. Когда вы, например, покупаете рекламу в каком-то большом паблике, да, это классно, это имиджево, ну, то есть какую-то узнаваемость повышаете. Но это немножко пальцем в небо, потому что там слишком большая аудитория. И тут тоже просто случайные люди, которые идут мимо вас. Если вы сделаете более адресную, более точную рекламу там, на какой-то свой концерт, мне кажется, это перспективу сыграет больше. Поэтому, ну, к сожалению, не знаю. Мне кажется, что нет. Нет, я. Да. И такой вопрос. Молодые группы, их концерты сначала или вообще не приносят денег, или если приносят, то это незначительно, а время занимает много, если заниматься этой организацией. На что жить организация? Я вам просто что даже когда у вас будут какие-то концерты, тоже не смешно смотреть. На что жить? Нужна параллельно работа. Да, конечно. У меня, например, музыканты, очень многие группы, они работают над таких проектов. Некоторые работают, что это, например, такая проекта, или какие-то там работы. То есть вообще стоит, мне кажется, заниматься музыкой, артистом и вообще вам как организатору, если вы начинаете этот путь, если вы правда до этого не можете жить, потому что это такая сфера, где, ну, не знаю, красиво, конечно, будет сразу, но это такая сфера, куда очень много нужно вкладывать своих ресурсов в себя, и важно будет отдача. Если вы такой долгий период проработаете с пониманием и сознанием, то вас рано или поздно начнет все получаться, потому что вы станете профессионалом, у вас будет хорошее мероприятие, хорошая активность, вы будете зарабатывать, но просто слишком большой вклад временной, когда эта точка наступит. Поэтому если идти с деньгами, и заниматься развитием молодой группы, то это немножко конкурируется. И люди ничего не будут. Вы делаете массивные наши концерты, просто массивные, нашу реальность, да, делаем, на самом деле делаем, но не очень часто, редко у нас получается, что у нас есть примерно понимание там, ближайших полгода концертов, поэтому временной лаг между не концертом очень маленький, поэтому можно сказать, что делать, ну, ближе концерт, да, но концерт у нас достаточно часто, поэтому можно сказать, что это между, можно сказать, что концерт, не очень много на это тратим, но иногда делаем. То есть бренд, чисто реклама? Да, просто чтобы узнаваемость, просто всегда узнаваемость.